Est-ce que vous parlez en français? Non. Non. Non, нет. Je demande parce que Ну, лучше на русском, потому что так больше c'est mieux слов, en russe которых parce que j'ai plus можно de как бы, réservoir de mots как бы pour dire ce que j'ai à высказать dire. все, что можно сказать. Vous parlez en anglais? Я Je говорю parle на en anglais, английском, mais но pas tellement не так bien. много. Я только J'étudie изучаю l'anglais. английский, то есть я на 5-м уровне, поэтому Alors on va parler en russe. да. Comment pouvez-vous vous présenter? Votre prénom? Quel âge vous avez? Votre travail? Je m'appelle Меня зовут Galina. Галина. Мне J'ai 55 55 ans. лет. Работаю... 55 ans? Да. Oui. Vous avez l'air de 10 ans plus jeune. Merci. Спасибо. Probablement vous ne mangez pas de viande. Да. Oui, je fais attention à ce que je mange. Vous ne mangez pas de viande? Oui, je я mange de la кушаю viande, мясо, mais pas но tellement. Не так много, то есть я... Une fois par может быть, semaine? да. В основном En я люблю principe, такую j'aime des легкую choses simples. еду. Je Занимаюсь m'occupe de собой, moi, хожу je в vais à la salle de спортзал. sport. Я очень Je suis très подвижная, active. поэтому C'est la как raison, бы probablement. стараюсь J'essaye двигаться d'être всё toujours время, active, быть d'être где-то en в forme. форме, да, Je слежу suis за ma собой. forme. Мне это нравится. Ça me plaît. Потому что когда ты, ну, как бы Parce que нравишься quand tu te себе, plais то à я так думаю, что и будешь toi, ben, нравиться tu peux plaire aux другим. autres. Поэтому я как бы, у меня C'est такое правило. ma règle de vie. Поэтому с этим связано. У меня J'ai mon собственный propre бизнес. business. То есть я занимаюсь, у меня J'ai des стоматологическая cliniques клиника, dentaires. которая стоматологическая Dentaire, клиника. stomatologie. Стоматология, да. Да, да. То есть C'est mon это мой business. бизнес, Et c'est ça я que je этим fais. занимаюсь. Ah oui, je me souviens. Vous avez plusieurs cliniques. Да, Oui. да, да. 2 cliniques. Две у меня. Одна, Une которая уже qui, давно ça fait работает, longtemps, а qui вторая я travaille, только et как бы une que j'ai недавно ouverte открыла. récemment. Сейчас я занимаюсь. Alors vous êtes une femme d'affaires en Ну, réussite? Oui, может peut-être. быть. Ну, не Pas совсем tellement en успешно, ну, réussite, так. mais on peut dire que ça va. Ça me plaît. Мне нравится, во en tout всяком cas. случае, то есть этим заниматься, потому Ça что это donne des дает какой-то résultats. результат. И когда ты Et quand tu получаешь какой-то reçois des результат, то résultats, это c'est само agréable. совершенствует J'essaye toujours de всё время. m'améliorer. Поэтому Je я работаю travaille с avec les людьми, у gens, меня и доктора, и avec des docteurs, avec пациенты, des с которыми patients, я работаю, avec qui je общаюсь, то есть communique. мы находим какие-то On a des общие intérêts какие-то communs. интересы, Ils они veulent des что-то хотят, choses. я стараюсь выполнить J'essaye их de répondre à ses желания, besoins. поэтому C'est это intéressant интересно, когда ну, quand on est находишься dans la в communication общении avec с les gens. людьми. Это главное. Да, у меня двое J'ai взрослых deux детей, два сына fils у меня, qui они sont уже déjà des взрослые, они adultes, как бы живут qui vivent отдельно от меня. séparément de moi. Они, один сын у меня женат, J'ai un то есть fils у него, qui est у меня déjà уже есть marié. внук, Je suis которому déjà 3 grand-mère. года. Вот. Qui Ну, a- они живут отдельно, они как бы живут своей Ils, жизнью. ils vivent leur propre своей. vie et moi je vis la mienne. Да, Oui, ils они vivent en живут в Ukraine, Украине, но mais отдельно, séparément de они chez moi. отдельно от меня живут. Поэтому- Vous avez toujours vécu à Да, Kiev? да, Oui, я j'ai всё toujours время vécu жила à в Киеве, Kiev. да. Ну, здесь Mes мои parents родители, habitent ici. и я как бы здесь тоже жила. То есть всё время J'ai в toujours été en Ukraine. Vous pensez que vous êtes plutôt une femme de la ville? Ну, мне кажется, Oui, je мне pense que кажется, oui. да, да, потому что, ну, у меня как бы мама, она живет в Oui, частном доме. ma У нас mère, есть, elle частный vit dans дом, sa в propre который я maison. туда приезжаю, там я могу какое-то время побыть на природе. Et Но elle habite à la я campagne, donc всё-таки je vais la voir de больше temps en temps. Mais je городской pense que je житель, suis потому что plus мне больше une femme de la нравится, ville. общение que j'aime с communiquer людьми, avec les мне gens, больше нравится j'aime faire что-то des делать choses. такое какое-то, не обязательно заниматься как бы ну, там, цветами или же Mais чего-то pas, выращиванием. Я pas всё-таки forcément больше m'occuper des fleurs ou городской житель, d'élever des légumes. потому что я родилась и Je выросла suis в née, j'ai городе. vécu en ville. Мне это C'est больше vraiment нравится. la ville qui me plaît. Quel genre d'homme vous voudriez rencontrer? Ну, как для себя, вот, Pour moi, как бы я рисую мужчину, l'image que je me которого бы fais я d'un хотела homme, встретить, c'est это, ну, en в premier, первую очередь, это понятно, что мы должны bien entendu, внешне il faut как-то qu'on se plaise нравиться, physiquement. правильно? То есть C'est это normal. всё-таки, это где-то En самое première первое, position, когда ты quand хочешь tu veux rencontrer встретиться с quelqu'un, человеком. c'est le physique qui est important.
Нет, почему? Est-ce qu'il doit être plus grand Не que vous? обязательно. Non, pas forcément. Не обязательно намного Pas forcément выше plus grand меня. que moi en taille. Вот. Второе, En это deuxième, как бы я для себя je vois вижу un homme мужчину, с которым бы мне avec было lequel бы je serais комфортно, мне было бы confortable, о avec чем с lequel ним j'aurais des choses à поговорить. dire. У нас были бы Il общие faudrait qu'on ait какие-то des intérêts интересы, communs, какие-то общие взгляды на un жизнь. regard commun Человек, sur la который vie, бы хотел un homme qui veut совершенствоваться absolument точно так же, s'améliorer, как и я. Мне qui veut как бы grandir. не совсем интересно находиться все C'est время pas tellement intéressant de rester tout le temps à la там, maison. ну, то есть как бы в это. Мне интересно Moi, j'aime faire des встречаться, мне rencontres, j'aime интересно faire des voyages. путешествовать, мне интересно Je veux узнавать savoir des что-то choses новое. nouvelles. Ну, то есть мне Voilà, вот c'est le mode такой de vie образ que жизни j'aime. нравится. Поэтому C'est un homme такой comme ça que je мужчина. cherche. И, естественно, это должно быть Bien взаимное entendu, доверие, d'ailleurs de la понимание, confiance, de la поддержка compréhension, друг du друга. support mutuel. И чтобы et que ce нам soit было intéressant. интересно, потому что Parce когда que quand есть il y a des общие intérêts интересы, communs, есть общие des взгляды, points communs есть sur la vie, какое-то общее, может des быть, valeurs даже en commun, дело в будущем, что-то мы il faut qu'on найдем trouve des чего-то choses en общее, commun. то это C'est то, ça что qu'il faut нужно dans la в vie, n'est-ce жизни, pas? правильно? Значит, Основные мои как бы вот требования к мужчине Les это principales же exigences pour moi, pour un homme, доверие, c'est la потому что я не confiance, люблю, parce que когда j'aime pas les мужчины hommes qui обманывают. mentent. Это для меня, ну что-то такое, это, ну, это вот самое главное. Le plus это important, c'est la доверие, confiance, это правда друг другу, se faire confiance l'un à и l'autre. Et la compréhension, понимание, le support, поддержка. c'est très Очень important. важно. и так как вы Et comme vous êtes une femme d'affaires qui a réussi, vous ne cherchez pas un homme qui va vous supporter financièrement, parce que vous pouvez compter sur vous-même. Ну, я бы, да, Oui. мне бы хотелось, J'aimerais чтобы que l'homme, мужчина был где-то par exemple, примерно, как бы, ну, хотя soit бы du même моего niveau que le уровня, mien, чтобы pour que ce soit нам было intéressant. интересно, потому что если Parce que si мужчина l'homme ne veut ничего не rien, хочет, rien faire, qui veut rien faire de sa дальше, vie, и у него et интерес si la там seule chose qui только копать l'intéresse, огород c'est или faire son что-то такое, jardin, у меня такого ça, c'est нет, pas un homme pour moi. к сожалению. Мне хочется, я же говорю, мужчина, Je veux un который homme бы qui veut faire хотел des choses что-то nouvelles, нового, хотел veut changer, измениться, хотел qui veut devenir улучшить, meilleur, там, qui a чему-то des buts dans la стремиться, чтобы была какая-то цель в жизни. Без Si on n'a этого pas de but невозможно dans la vie, жить. ça sert à rien de vivre. Правильно. цель Ну, цель не обязательно. Non, pas там, forcément des достижение, réussites extraordinaires, mais Нет, ну почему? Цель имеется в виду, вот, допустим, мы решили, мы Par хотели exemple, бы поехать on там, a в décidé какую-то d'aller страну, vivre да? dans un pays. Это уже есть Ça, какая-то c'est un цель, but. правильно? On Мы a un стремимся, мы objectif. пытаемся там найти какие-то Il деньги, va falloir gagner de где-то l'argent заработать, что-то Qu'est-ce делаем qu'on для doit того, faire чтобы туда pour поехать. atteindre cet Даже objectif? это, Vous comprenez? Voilà ce genre да, d'objectif. мужчина, который стремится Un homme qui a des objectifs. Ну, Qui veut стремиться к atteindre чему-то, des не buts. просто, вот у него Pas un что-то homme qui есть, и dit он oh bah остановился, j'ai и ça ему et уже puis ничего не ça me нужно. suffit Это et puis неправильно. je veux rien d'autre. Человек все время Il faut должен toujours работать travailler над sur собой, soi-même. Il faut vouloir что-то des хотеть, choses. иначе это Sinon пропадает l'intérêt интерес к disparaît жизни. pour la vie. Правильно? En tout cas, Ну, c'est это mon мое opinion. мнение. Есть, конечно, другое мнение, но я считаю, что это правильно. Знаете, это очень Vous savez, c'est très интересно. intéressant parce qu'aujourd'hui, on a eu en principe 8 ou 9 entrevues И et chaque femme каждая женщина a dit сказала, что она qu'elle veut хочет, мужчину, rencontrer который un homme qui a des buts, qui a des Ну, вот objectifs, видите? qui veut changer. что-то новое. Да. Ну, это единственный, который постоянно. C'est le critère qui revient en Ну, permanence наверное, женщине- pour décrire un homme. Ну, мне так кажется, что Je crois que женщины больше femmes veulent хотят plus этого. atteindre И ça. таких женщин больше. Да, Les Чем femmes sont mужчин. plus, Может быть, plus поэтому. orientées vers le changement et s'améliorer. я буду говорить, Je vais parler de ça ce soir au live. что у нас каждое воскресенье вечером есть лайв. Так как у вас есть Comme свой vous avez votre бизнес, propre business, свой жизнь, votre vie ici, у нас больше nous avons и de больше plus en plus мужчин d'hommes хотят, qui veulent immigrer en Ukraine, parce que, потому что surtout les hommes qui sont à la retraite, на пенсии. Потому что parce que жить на пенсии во quand on Франции vit en или France в Европе или в sur une Канаде, pension, это c'est сложно. difficile. И жить на пенсии, с деньги на Et пенсии тут vivre в avec Украине, une это pension ici en Ukraine, on peut vivre comme un roi. для вас. Вы где-то есть именно так, да. хотите Vous voulez эмигрировать, changer de pays, mais если si мужчина l'homme хочет préfère venir сам habiter ехать, ici en Ukraine, как qu'est-ce que vous en pensez? Значит, здесь для меня самый Pour moi, как бы, главный la вопрос question la plus это importante, c'est l'homme. мужчина, да? Вот. L'homme avec Мужчина, с lequel которым, о том, чем я je говорила. voudrais vivre, То есть это мужчина, который l'homme бы qui me мне plaît, нравился, которому бы qui я je vais avoir доверяла, confiance, с которым мне avec было бы laquelle ce комфортно sera и интересно, то я так думаю, что confortable. здесь большой разницы в том, где жить, Et абсолютно нет. ça m'est complètement égal Главное l'endroit où в on va этом habiter. это я L'important, и c'est мужчина, с moi которым et
l'homme avec в qui будущем я on s'entendra. я хочу познакомиться. C'est Это le plus самое important. главное. А уже L'endroit où on место va жительства vivre, это c'est déjà, ça n'a не pas de имеет signification. значения, потому что Ok. можно сделать, как бы, или организовать себе On хорошее peut место s'organiser жительства un bon niveau de vie en и в Ukraine Украине, ou и ailleurs. здесь. Ah, да. Поэтому, Ah, Ce sont les chiens pour contrôler да, la да, drogue. да, hein. да. Ah, Ok, ok. merci Спасибо beaucoup. большое. C'était très intéressant. Интересно. Ça fait pas longtemps que vous vous êtes inscrite, n'est-ce pas? Где-то, наверное, Ça fait 2 недели semaines две. environ. Ouais. Недели две, да. Да. Пока Мгм. еще не были запросы. У меня как бы было одно